Svētdienas tēma - Тема ideāla проповеди dzīve. – идеальная жизнь. Ideāla dzīve. Идеальная жизнь. Būs ko padomāt šodien. Будет о чем подумать сегодня. Kas tas ir ideāla dzīve? Что такое идеальная жизнь? Varbūt, ka tu pat būsi pārsteigts par atbildi. Может быть, ты будешь удивлен ответом. Tev ir tā bijis, У тебя было так, ka tu esi ilgu laiku kopā Что ar ты- vieniem un tiem pašiem cilvēkiem, долгое время с одними и теми же самыми людьми. un pienāk kaut kāds brīdis, Приходит момент, ka tev pietrūkst par ko runāt. что тебе не хватает о чем поговорить. Kad tu esi ilgu laiku bijis kopā ar Когда ты vieniem un tiem долгое pašiem время был с cilvēkiem, одними и те же самыми vai vienu людьми un to pašu cilvēku, или с одним и тем же самым человеком, un pienāk brīdis, ka tu Приходит par viņiem, момент, vai tu par viņu что ты visu zini. о нем или о ней все знаешь. Atceros kādu reizi. Помню один раз, это не единственное, но такое из ярких разов. Мы в кафе были с одной парой, встречались, которые долгое время прожили вместе. Un viņš man sāk stāstīt И он начал мне рассказывать savus tekstiņus, свои текста. par ko man nāk smieklīgi, bet О sieva чем nesmējās. мне было смешно, но жена не смеялась. Почему? Viņa teica, Она viņa to сказала. ir dzirdējusi simtām reižu. Она слышала это уже 100 Viens раз. ir piegriezies. Ей уже надоело. Man bija interesanti, kaut Мне arī es было biju kāds 5 интересно, reizes dzirdējis. хотя я 5 раз уже это слышал. Mēs runājam viens un tās pašas lietas. Мы говорили одни и те же Mūsu самые dzīvē ir вещи. notikušas kaut kādas lietas, kuras vairs neatkārtojas. В нашей жизни происходили какие-то вещи, которые повторялись, и мы о них говорили. Es nesaku, ka mēs esam pilnībā Я не viens говорю, otram что apnikuši, мы nē. надоели друг другу полностью. Šī kaut kāds Нет. brīdis, ka mēs ilgu Но есть laiku такой esam момент, kopā un когда мы pārāk долгое bieži время esam kopā. вместе, и мы часто вместе. Un liekas, nav nekas tāds, kas man būtu jāpārunā. И нету ничего такого, о Nav чем nekas нам tāds, нужно kas было бы mani tā поговорить. ļoti interesē. Что Jā, меня mums так ir сильно labi kopā. интересовало. Да, нам хорошо вместе. Taču nav nekas tāds, kas man būtu izraisītu tādu nenormālu lielo interesi. Но нет ничего такого, Я чтобы сама, ненормальный интерес какой-то во мне Tie, kas проявляло. taisās precēties. И точно так же Jums те, ir lielā которые interese хотят жениться, у Lielā вас большой interese. интерес par šo otru cilvēku. об этом втором человеке. Taču tad, kad tu Но когда atprecēsies, ты tev šī поженишься, interese этот zudīs. интерес пропадет. Tu būsi dabūjis, ko tu esi kārojis. Ты получишь то, о Tad чем tas viss ты būs. желал, Un это все у тебя īpaši, ja tu будет. būsi noslēdzis И laulību особенно, šeit mūsu draudzē. если ты Dieva здесь перед Богом Jo viņš vairs nekur свой neliksies. брак заключишь, то Viņš ir Dieva kalps, vai viņa ir Dieva kalps. она или он Божий Es varu муж, они izlaisties. никогда не Varbūt neinteresants расстанутся, vai поэтому neinteresanti, varu можно sākt распуститься, citādi может быть, ģērbties. неинтересно, можно даже по-другому одеваться начать. Un tiem, kas grib precēties, viens no Те, iemesliem которые ir хотят lielais жениться, большая причина – это большой секс. seks. Lielais seks. Большой секс. Un tad, kad tu aprasies, lielais И когда seks ты ir pirmā nedēļa. поженишься, то Lielais sekс. большой секс первую неделю. Pēc tam ir viduvējais Потом seks. средний секс, Un pēc tam ir mazais и seks. потом маленький секс. Vispirms ir katru dienu. Сначала каждый Divreiz день, dienā. 2 раза в день, Varbūt 3. может быть 3, Pēc tam 2. потом 2, Pēc tam 1 reizi потом dienā. 1, Pēc tam ik pēc otras dienas. потом через otrā. день, каждый второй Pēc tam день, katru trešā. Pēc tam reizi nedēļā. каждый третий, потом раз в неделю, потом раз в 2. Un vecums sanāk viens, draugi. arī. И возраст приходит тоже. Не приходит один. Un tu pēkšņi attopies. Tas, kas tev kādreiz ir bijis. И ты Милость. сразу же Интересно, приходишь в себя, что тот, который тебе был когда-то Tas, bez kā интересный, tu nekad большой, mūžā nevarētu iztikt. Pēkšņi то, kļūst без tāds. которого ты не мог Nozīmīgs. бы вообще Kā es tā прожить, varu то domāt, становится kāpēc? Tas absolūti незначительным. nav- Это tā nav абсолютно manas dzīves prioritāte. не Tas nav nekas приоритет моей tāds, pēc жизни. kā Это būs не vērts что-то dzīties. такое, из-за чего Taču, нужно, protams, за что kad нужно bērnu бежать. šeit neēdušo nesaprotu, un es varu to stāstīt. Katram pašam tas ir jāizmēģina. Нужно каждому самому Кому это надо? попробовать, Кому? кому суждено, кому не суждено. Kalpojiet Dievam dienam un naktīm Служите Богу днем и ar ночью. gavēšanu un lūkšanu kā atraitni.
постом и молитвой, как вдова. Вдова была в храме, когда пришел Иисус, и она пророчествовала. Она служила молитвой и постом. Люди женятся, и со временем они становятся друг другу не так интересны, как раньше. Этот интерес пропадает. Интерес в другой фазе. Только вы не поймите меня неправильно, я не хочу сказать, что отношения становятся поверхностными, но что-то уже не так интересно становится. И тогда остается друг. Это будет ответ на вопрос, почему я благословляю браки только между христианами, лучше всего с одной церкви. И проповедь не о браке сегодня, только для того, чтобы ты понял, почему. Потому что после того, когда большой интерес и большой секс уже не будет таким интересным, все уже проговорено, уже познали друг друга, остаются общие цели, и если их нет, то нету брака. Если нету общего видения семьи, если нету конкретных точек, к чему мы идем вместе, больше нету смысла и быть вместе, потому что большой интерес тоже пропадает. Не надо меня не понимать неправильно, что все друг другу надоедают. Нет, но примерно так и будет, как я сегодня сказала. Мне нравится быть со своей группой вместе. Я даже не знаю, что мне больше нравится, служение или потом быть вместе со своей группой. Но все же я вместе с ними вечером, потом днем, потом энкаунтер опять 3 дня вместе, в воскресенье опять вместе, в понедельник опять вместе, и еще плюс созванивание. И мы на энкаунтере, когда сидим за столом, мы просто молчим, мне нечего сказать. Я уже все сказал. У меня пустая голова. Мне хорошо быть вместе, но все же мне нечего сказать. Но мы обо всем поговорили, но сегодня мы очень поздно закончили наше собрание, полчаса позже, и было что сказать, потому что у нас общее видение и общие цели есть, и у нас общая работа в соответствии с этими целями. Вот почему лучше жениться людям с одной церкви и рожденным свыше, горячим, святым людям. Идеальная жизнь была тема. Итак, что же нужно для того, чтобы я жил идеальной жизнью? И что такое идеальная жизнь? Будет многие вещи и многие пункты. 1, 2, 3, 4, 5 пунктов. Но один из них самый важный, то, о чем я хочу говорить сегодня. Ежедневная работа. Ежедневная работа, которую нужно сделать, чтобы приблизиться к целям. Идеальная жизнь именно в этих буднях. Если у тебя есть видение, и у тебя есть четкие цели, ты вместе с конкретными людьми, у тебя есть цели, мы идем вместе к этим целям. У тебя есть цели в своей личной жизни, у тебя есть цели в своем служении, у тебя есть в своей церкви цели. Цели, которые относятся к твоей семейной жизни, цели, которые к твоему личному развитию, к твоему образованию, к твоему
финансовом развитии. Эти цели должны быть всегда упорядочены так, чтобы они были в соответствии с двумя первыми заповедями: люби Бога и люби ближнего, как самого себя. Твоя жизнь должна быть в соответствии, и это должно быть как приоритет двумя заповедями: люби Бога и своего ближнего. Это означает личные отношения с Богом и с людьми. Цель твоей жизни — познать Бога, познать Его ближе и познакомиться со Христом людей и все остальное. Финансы и все остальное, всему должно быть в соответствии с этими двумя целями. Почему? Об этом я буду говорить позже. Самое важное, что я хочу сказать сегодня, это будни. Будни, работа в буднях, то, что нужно делать, чтобы приближаться к этим целям. Богом данным целям. Или цели, которые ты поставил в соответствии с Божьей волей. В соответствии с той церковью, в которой ты находишься, с той семьей, в которой ты, с теми людьми, с которыми ты вместе, в соответствии с Божьими людьми. Вот цели для твоей личной жизни и для служения. Чтобы тебе было понять легче, когда ты поссорился со своей женой, я никогда не ссорюсь. Когда ты поссорилась со своим мужем, я никогда в жизни не ссорилась. Врешь. В тот момент важно помириться в течение получаса и работать над собой, чтобы эти ссоры не повторялись чаще. И еще чтобы дальше, чтобы интервалы становились между ссорами больше и больше. Это будни, друзья, это будни. Кто из вас никогда в жизни ни с кем не ссорился так конкретненько? Вот не только попробуйте поднять руку. И мы знаем, что Богу это не нравится. Иисус говорит, что тот, кто не прощает своему брату, тому и он не простит. Нам нужно прощать. И это будни, это элементарный пример. Работа из будней. Ссора получилась, заботиться о том, чтобы быстрее помириться, и заботиться о том, чтобы завтра и послезавтра, и после это не повторялось, чтобы интервалы от одной ссоры к другой все больше и больше становилось, и потом можно достичь того, чтобы вообще не ссориться, хотя я и не верю в эти чудеса. Но чудесам я верю. В чудеса я верю, чудеса происходят. Идеальная жизнь. Ты только что, пастор, сказал, что идеальная жизнь — это когда мы ссоримся. Это именно я и хотел тебе сказать сегодня. Правильно. Это идеальная жизнь. Когда ты в буднях, ты перебарываешь трудности как в своем характере, так и разное давление, обстоятельства, когда ты идешь к целям, те цели, которые соответствуют с заповедями. Идеальной жизни необходимо в первую очередь личные отношения с Богом. Во-вторых, постоянный рост, личностный рост, отношения с Богом. Нужно записывать ПЭД. Кто это знал уже? Какие молодцы, я вас всех люблю. Я всех люблю, тех, которые не знали, тоже. В-третьих, видение, цели и стратегия. Планирование в соответствии с Божьей волей. Во всем необходимо конкретные цели, конкретное планирование. Нужно, чтобы было ясное видение, ясные цели, больше и меньше цели. Меньше цели для того, чтобы больше целей исполнить. И больше цели
Нужно исполнять для того, чтобы исполнить то видение, которое Бог дал тебе, которое ты получил от Бога. Четвертое. Ежедневная работа, которую ты должен делать, идя к целям. И пятое — это суббота. Что ты тут нам здесь начинаешь рассказывать? Пастор, что нужно теперь субботу держать всем? Нет, всем не нужно будет держать субботу, так как понимают это некоторые. Но когда Бог землю и небо поставил, и в 6 дней Он все создавал, и 7-й день Он отдыхал. И как Он отдыхал? О чем Он радовался? Он сказал: «О, хорошо, о, как все хорошо». Он сел. Halleluja. Dievs apsēdās Бог сел un teica: и сказал: Labi, «Хорошо, labi, хорошо, labi, хорошо, labs. классно». Saproti? Понимаешь? Dievs bija apmierināts par rezultātu. Бог был удовлетворен результатом, то, что Он сделал своим результатом своей работы. И из-за того, что у него был результат, поэтому Он отдыхал. И Бог поставил такой порядок также и людям. 6 дней Он работает, 7-й отдыхает. И когда у нас есть видение, и когда у нас есть ежедневная работа, то у нас будет и результат. Когда у нас будет результат, тогда у нас будет суббота. Вот суббота. У нас радость о плодах своей работы, о Божьем благословении, которое Он дает нам. И то, что мы успешны, и мы успеха в своем служении, в своей жизни получаем, это дает нам также права отдыхать, взять отпуск и отдохнуть, куда-то поехать, где-то потусить, или посмотреть какой мультик тупой, на хоккей сходить. Ну что ты про хоккей, пастор, все время говоришь? Хоккей не мой бог, но мне нравится хоккей, и я с удовольствием провожу время за хоккеем. Это идеальная жизнь. Скажи, идеальная жизнь. Личные отношения с Богом. Псалом 118. Atspirdzini mani pēc tava vārda. Psalms 119, 20. 118, 25 стих. Kas ir dvēsele? Душа моя повержена в... Tavas emocijas. Душа моя повержена в прах. То есть эмоции и разум. Когда ты в мире, то твой разум, он обращается на мирские вещи, и мы в школе учили эти вещи. И те, которые были плохо учились, они сейчас становятся хорошистами и так далее. И мы знаем, что вот этот внутри, вот эта святость, это от Бога. Нам уже все принадлежит, мы внутри совершенны также в своей душе и в своем разуме. И разум нужно обновлять. У нашей души, разума и эмоций нужно прикрепляться. У нас есть такое, что мы постоянно прикрепляемся к чему-то мирскому, и плоти хочется грешить. Все время хочется выбрать путь полегче. И именно в ежедневных работах, делах. О, я буду миллионером, у нас будет мега-церковь, у меня будет мега-группа, у нас будет мега-семья, еще только не будет. И вот такие цели, такие стратегии, такие планы. Если у тебя не будет ежедневной работы, друг, если твой разум и эмоции, эмоционально ты своим разумом примешь решение выбрать легче работу и ежедневно в буднях не делать своей работы, ты никогда не достигнешь этих целей. И это не идеальная жизнь. Идеальная жизнь — это когда мы ежедневно боремся
душа и разум, они хотят повергаться в прах к мирскому. И что нужно делать? Моя душа славит Господа. Нужно постоянно. Божье Слово говорит, что человек не живет от хлеба только, но из каждого слова, которое исходит из Божьих уст. Чтобы душа не прикреплялась к праху, нужно ежедневно, каждый день нужно читать Слово Божье. Нужно читать Слово Божье, скажи. Ты тыркни своего соседа, скажи, нужно каждый день читать Библию. Каждый день. И нельзя пропускать ни одного служения. Нужно слушать Божье Слово, что пастор проповедует. И нельзя пропускать домашнюю группу, где разбирается Слово Божье с целью применить это в своей жизни. Божье Слово живое. Чтобы наша душа не прикреплялась к праху, нам нужно каждый день проводить время с Богом. Нам нужно быть в своей домашней группе, на своем служении регулярно. Нам нужно быть в отношениях, в контакте со своим пастором, своим духовным лидером. Нам нужно знать, что обо мне молится Богу, чтобы твоя душа не прикреплялась к праху, чтобы ты не грешил. Тебе нужно знать, что твой руководитель молится тебе Богу, что он знает твои нужды и каждый день приносит их к Богу. Тебе самому нужно приносить это к Богу, читать Божье Слово. Нужно читать Божье Слово. И постоянно нужно стараться жить в святости, потому что без святости никто не увидит Господа. И только скажи, что сегодняшняя проповедь не в десяточку, что идеальная, что это не в тему сейчас. Идеальная жизнь — это не то, что мир себе представляет, что христиане думают себе. Пришел к Богу один человек, и одна женщина, она сказала, что сказали: с Богом колоссально, с Богом прекрасная жизнь. Пришел. Аллилуйя! Итак, первое. Личные отношения с Богом, чтобы душа не прикреплялась к праху. Второе. Постоянный личностный рост. Постоянный личностный рост. Иосия. Осия. 4:8 написано: «Грехами народа моего кормятся они, к беззаконию его стремится душа». То есть без познания, в 6 стихе, «Истреблен будет народ мой за недостаток ведения». То есть за недостаток ведения. Это означает, что нам постоянно нужно узнавать новые знания. Я один раз Библию уже прочитал. Библию нельзя прочитать один раз. Скажи своему соседу: Библию никак нельзя прочитать, никогда. Библия не книга, а Божье Слово. Это не книга, которую можно просто прочитать и все. Ты каждый день будешь читать то же самое и будешь расти. Это живое Слово, которое живет в нас. Аллилуйя. Насколько Бог благ. Ты в правильном месте. Ты слышишь правильные слова в этот момент. Идеальная жизнь. Когда мы работаем каждый день, чтобы расти духовно. Помимо того, что мы каждый день молимся Богу, у нас личные отношения с Ним. Параллельно этому мы читаем книги. Мы читаем такие книги, которые подходят к тем целям, к которым я иду. Я консультируюсь с своим духовным руководителем и, в конце концов, с пастором, что мне именно нужно.
И мир тоже может понять, что же нужно. Если ты хочешь быть миллионером, тебе нужно читать книги о том, как стать миллионером. Тебе нужно читать правильные книги. Правильные книги правильных людей. Школа в понедельник. Счастливы те, которые посещают ее. Там ты умножаешь осознание и знание. Там меняется свой внутренний мир, твоя жизнь через знание. Пишите мне еще письма. Мне пишут, и что только Бог не делает через школу, что я вижу, мы растем реально. Мы будем расти не только духовно, но также и численно. Бог благослови Латвию. Третье — это видение, цели, стратегия, планирование в соответствии с Божьей волей. Не твои цели, но Божьи цели. Когда ты свои цели ставишь в соответствии с Божьими целями. Видение. Есть 5 приоритетов. Первое — это Бог. Второе — я сам. Третье — семья. Четвертое — служение. И пятое — работа или денежные вещи, это создание денег. И все это 5 приоритетов. Всем этим 5 вещам нужно быть. Конечно, если ты построил семью, тогда этот приоритет у тебя есть. Если у тебя нет семьи, то его нет. То есть семья у тебя здесь. Это не твоя мама и папа, твоя семья, но когда ты сам уже построил свою семью. Это уже не твоя семья. Твоя семья, когда ты построил семью. Мама и папа, они взрослые люди, у них своя жизнь, а у тебя своя, когда ты растешь. Ты не можешь всю свою жизнь расти. Пастор, ты сегодня говоришь очень мило. Ну, можно и по голове дать, но не в сегодняшней теме. Это все приоритеты. И у всех этих приоритетов у всех должны быть конкретные цели. Я буду делать бизнес. Покажи план своего бизнеса. Покажи рабочий план, что ты будешь делать. На бумаге покажи. Нету. Бизнесмен. Varēja teikt kaut ko tagad arī spēcīgāk. Kalpošana. Man būs kalpošana. У меня будет служение, Покажи мне план своего служения. Рабочий план есть? Нету? Какое у тебя будет служение? Результаты. Только через видение и планирование. Вот бы мы все это все поняли. Мне недавно сказал кто-то про одну вещь, которую я говорю сейчас на сцене. Он сказал, я многие года это слышу, но только вчера я это понял. Есть время, когда ты просто это слышишь, и потом ты применяешь, это становится твоим. Я прошу Тебя, Бог, чтобы в каждом члене церкви Христа спасло внутреннее откровение, свое понимание, чтобы он принял это как свое видение, цели и планирование, чтобы это была неотъемлемая часть для нашей жизни. Хочешь жить просто жизнь, можешь не планировать, и это будет жизнь того, кто проигрывает. Если ты хочешь жить полной победы, жить, тогда тебе нужно эти вещи. Когда я стал пастором в Пятидесятнической церкви, там был человек,
Когда меня поздравили, он сказал, я желаю тебе, Мартис, чтобы ты никогда не был бы удовлетворен тем, что ты достиг. Никогда, чтобы ты не был удовлетворен своими достижениями. В то время я не сразу это все понял, но это золотые слова. Сам этот человек живет странной жизнью, но это не важно. Эти слова истины. Когда ты не удовлетворен всегда своими... Как я могу быть удовлетворен 200 человек в церкви, если у меня видение вся Латвия и Европа. Может, сегодня 200, не знаю. Как я могу быть удовлетворен, если мое видение как минимум 10 тысяч в церкви? Как я могу быть удовлетворен? Как я могу быть удовлетворен только церковью в Риге, и также есть в Балтийских республиках и в Европе? Я никогда не буду удовлетворен. Это идеальная жизнь, друзья. У тебя есть видение, которое ты не можешь достичь. Тебе необходимо такое видение, которое хватит на всю твою жизнь. Скажи видение, которое хватит на всю мою жизнь. И в первую очередь, это не деньги, это не семья, но это Божье видение. Бог, первая заповедь — это люби Бога. То есть ты живешь в отношениях с Ним. Ты живешь каждый день, чтобы приходить перед Ним и славить Его, и поклоняться Ему. Ты живешь для людей, которые вокруг тебя, чтобы привести их ко Христу и создать из них учеников. Вот приоритеты. И потом все остальные 5. И, конечно, Бог там тоже ставит, как я сам, так моя семья, мое служение, мои финансы. Все так упорядочено. Если в моей жизни я не помогаю людям, если я не спасаю погибших, то это не жизнь, не видение от Бога, друзья. Это не идеальная жизнь. Это не идеальная жизнь от Бога. Это идеальная жизнь от мира и от себя самого. Неинтересна жизнь без служения Богу и людям. Также твоим деньгам тоже должно служить людям. Если ты создаешь семью, то эти отношения не для большого секса, но для того, чтобы служить людям. Мы в церкви очень сильно свои места уже нагрели. Нам хорошо. Те, которые долгое время в церкви, вы меньше всего уже встречаешься с тем, что такое жить в мире, что происходит в мире. Твоя память уже стирается о том, что такое жить без Бога. И мир перед большой катастрофой стоит. Это извращение, которое происходит сегодня. Я не знаю, было ли когда-то такое огромное, на таком большом глобальном расстоянии. Я знаю, что в таком масштабе как сейчас все происходит. И вот наше видение — это спасать мир, это идти в этот мир. Это не просто мы спасители, аллилуйя. Флаг Господень уже развивается, аллилуйя. С громким воскликом на губах мы идем. Большие лозунги. Нет, друзья, но ежедневно в твоих буднях, все, что мы делаем для своего видения. Вот идеальная жизнь. Я не согласен. Я знаю, что, может быть, кто-то не согласен.
Но я знаю то, о чем я говорю в этот момент. Это с Божьего сердца. И я живу этим. И я в этом полностью уверен. Это идеальная жизнь с Божьего взгляда. Дайга сидит. Все время только улыбается. Как она сама сказала, ее Бог когда-то был муж. Она так любила его. Она так любила своего боженьку. У них была такая прекрасная брак, все было бизнес, муж все покупает, все прекрасно. Она сама ничего не делала, даже не умела забить гвоздь, а сейчас даже не умела заплатить по счетам. Все боженько делал муж. Пришел момент, когда он взял свою кепку, поднял и ушел, сказал, чао, и больше не вернулся. И когда муж Дайги ушел из ее жизни и не вернулся при этом, и даже не знает, где живет боженька, это конфиденциальная информация, когда он ушел, то Дайга сломалась. Ее жизнь сломалась, потому что ее Богом был муж. У нее не было приоритета выше семьи и служения людям, но муж. Если твой приоритет не служение Богу и людям, и в твое видение это не входит, потому что все остальные финансы, деньги, если это все не соответствует двумя пунктам, то тогда, когда твой Бог уйдет из твоей жизни, ты сломаешься, развалишься. Viņš nošāvās un reizē indi. Pārkot ampulu rindi. Reizē. И человек, которого не было цели, он выстроил себя еще, плюс яд съел. Это видение, которое уничтожится. Эти цели, это все из земли, это не от Духа, это не от Бога. Божьи цели, соответствие, в первую очередь, упорядоченное соответствие с тем, что служение Богу и для спасения людей. Аллилуйя. Аллилуйя. Читал ли кто-то? Я сомневаюсь, может быть, только Кристина. Я думаю, даже и ты не прочитал. Я сразу скажу, что я тоже нет. Но я изучил, о чем там. Боги, Виктор Иго. 1500 книг. Малочка, 4-5 cilvēki. Aršīs arī? 30 lapu, a tur 1500. 30 страниц, а там 1500. Два больших Viktors тома. Igo ir tas pats franču rakstnieks, kurš ir uzrakstījis arī Parīzes Dievmātes katedrāli. Он также написал varētu tagad zināt. Un šis cilvēks. Этот человек 1862 gads, в 1862 году, kad tapa šis te romāns. когда этот роман был написан. Romānu neesmu izlasījis, bet Я не читал роман, но я смотрел фильм. Filma ir uzbūvēta Фильм pēc romāna. был снят по Tikai, роману. protams, stundā un 50 minūtēs Ну, конечно, nevar parādīt за 1500 час lapus. и 50 минут невозможно показать 1500 страниц, поэтому в Kā to помощь sauc? Kristīnīt. Recenzija. брал также Cilvēki, kuri рецензии. Те люди, которые анализируют эту книгу и главные мысли берут из этого работы. И оно соответствует с фильмом. Par ko ir šis romāns? О чем этот роман? Romāna galvenie varoņi
главные герои романа первый Žans. Жан, Žans. его звали Жан, Otrs Žavērs. второй Vēlāk Жавер, trešais ienāk потом еще meitene третий Kozeta. девушка Казетта. Bet centrā ir divi personāži. Но два Žavērs ir персонажа. likuma kalps, likuma Жавер, pārstāvs, он представляет закон, он служитель закона. policists. Полицейский, инспектор, Savs sokā gribi. называй как хочешь, но Tā doma pavisam noteikti ir likuma pārstāvis, Но likuma он kalps, представляет закон, kurš cenšas dzīvot который старается жить pēc likuma, по закону. kura svētais pienākums, kurš Святое uzskata savu kalpošanu arī обязательство, Dievam, он считает, что это даже служение par to, Богу, ka viņš rūpējās, то, lai что viņa он valstī заботится, чтобы в его būtu стране taisnīgums. была бы справедливость. Lai neviens noziedznieks Чтобы neiztuktu, ни один bet saņemtu savu, kas katram pienākās. уголовник не мог Taisnīgs vīrs, faktiski. пройти мимо, и его был наказан. Bet man viņš nedaudz atgādina Но мне farizēju он no немножко фарисея напоминает из Библии, Bībeles, kurš burtiski ievēro likumu, который burtu, bet буквально aizmirsa закон исполнял, но забывал mīlestību. любовь. Šis ir viens cilvēks. Otrs cilvēks. Это один человек. А второй Жан, Parasts cilvēks. простой Kurš nonāca человек, trūkumā. который Un, lai был в palīdzētu недостатке. savas māsas И bērniem, чтобы помочь viņš детям nozog maizes klaipu. своей Майя сестре, он буханку Viņš хлеба notiesa. украл. Его Viņš nonāk осудили. katorgā uz Он daudz вошел в gadiem, каторгу на много kur лет. pavada visu savu jaunību. И там всю свою молодость провел. Atgriežoties no katorgas, Когда он izciešot savu вернулся из sodu, каторги, он viņš свое saņem vilka наказание pasi. там Tas понес. ir latviski. Он Katrs cietumnieks, kad viņu atbrīvo no cietuma, Получил viņš dabū apliecību. волчий паспорт, viņš bija это cietumā. по-латышски. Там такой паспорт, что он был в тюрьме. Это такой, этот паспорт годится для того, чтобы ты мог бесплатно там поехать домой. Tas ir viņa dokuments. Это его документ. Tā ir viņa pasta šajā Это brīdī. его паспорт в этот момент. Viņu atbrīvo, un viņam Его освободили. Ему нужно valsts iestādē. было Viņam uzraudzība прийти turpinās, в atzīmīgi. государственное учреждение, Taču viņš ir pilns naida, но он полон Рухма. ненависти, un viņš горечи, vēlas atriepties. и он хочет Jo viņš saprot, ka viņš tur nokļūst faktiski. отомстить, то, что он понял, Sots ir понимает, что neadekvāts. Viņš ir наказание неадекватно, valsts un sabiedrības tāds nepareizās uzbūves upuris. он жертва неправильного вот этого Viņš tur всего, naida то, un что rūp uz visu закон в pasauli un стране. īpaši uz saviem cietuma sargiem un tā tālāk. Un kādā veidā viņš izdomā atriepties? Viņš И он turpinās решил отомстить тем, что он продолжал воровать. Un viņš satiek kādu mūku. И он одного Горизни. монаха, священника, Ceturtā встретил. persona šajā. Это четвертая личность в этом. Pasaulīgie cilvēki, kas raksta Эти savas мирские analīzes люди, šim darbam. которые анализы Dievam maz пишут piemin, этим, taču es redzēju vistiešāk пишут Dievu šajā. рецензии, романе. очень мало говорят про Бога, но я Фильма. вижу Бога в Вестеша. этом романе очень, Ir Dievs ienāk šie cilvēki dzīvē. очень четко, ļoti что labi Бог parādīts. вошел в жизнь этого человека. Это в фильме очень хорошо показано. Viņu uzņem garīdznieks, Dieva kalps. Его Viņu принимает uzņem Божий savā mājā. служитель в Jo neviens своем negrib доме, viņam dot потому что ne darbu. никто не хочет ему давать ни Neko. работу, ничего, Viņam ir savu vilka pase. со своим волчьим Sabiedrība viņu паспортом. nicina un atgrūž. Общество Viņam nav его cits ceļš, kā kaut ko откидывает nozagt, и kā уничтожает, и у него нет никакого выхода, как только опять вернуться в тюрьму. Viņš nonāk šie garīdznieki Он попадает в дом Намā. этого священника, un viņš apzog viņu. и он его Viņš обкрадывает. apzog viņu. Он его обкрадывает. Sūdības saglabājuši vēl Там somā un bēg. серебряные Jo viņš svi- nespēja citādi dzīvot. Policija viņu noķer. подсвечнику крадет и убегает. Bet šis garīdznieks viņam piedod. И этот священник его Un pat nepaņem прощает atpakaļ savu sudrabu. и даже не забирает у него Даже обратно не свое шел серебро. Он говорит, сюда. возьми Ну, это это серебро, вот используй царь для Lai sāktu своих jaunu целей, dzīvi, apmēram tā для doma. благих намерений. Un viņu. Tā ir tuvāk mīlestība. И это Tas, вот, ka Jēzus saka, mīl savu ienaidnieku. это вот то, что говорит Иисус, люби своего ближнего. Un šis cilvēks salūst И этот человек no šīs славливается mīlestības pret от viņu. этой любви к нему. Katorznieks, kurš ir ap Этот 20 человек gadiem с šķiet, каторги, precīzi который neatceros gadus даже не pavadījis помню, katorgā. он
проводил на каторге. Он ни к чему не готов, он просто человек, который уничтожается. И он прощает также того, кто его обокрал. И он решает, что он хочет начать новую жизнь. Он приходит перед Богом, он молится. Он говорит, я хочу начать новую жизнь. Он говорит, что я сделаю? Жан. И больше нету. Он взял этот волчий паспорт и выкинул. И он больше не ходит, чтобы отмечаться, потому что он начинает новую жизнь, его больше нету. И этот священник помогает ему получить образование, встать на ноги, и позже Жан становится мэром города. Он поднимается. Но Жавер, вот этот вот представитель закона, помнит его лицо, не встречается, и он вспоминает, что это тот, который с каторги сбежавший. Я не буду рассказывать все нюансы, но в продолжении всего рассказа Жавер постоянно гонит Жана, потому что он другой человек. Но вот этот вот служитель закона, он не верит, что тот может измениться, и он его постоянно гонит, он хочет его постоянно посадить в тюрьму. И такой эпизод, когда он помогает одной женщине, которая умирает, у которой маленькая дочь. Эта женщина умирает, у нее остается дочь. Он берет ее к себе, как в дочь. Он любит ее, и он считает, что ему, как отцу, нужно заботиться, и он не может вернуться в тюрьму. Он другой Жан. Он ничего не сделал, он не ходил отмечаться, но закон это не признает, его продолжает гнать, и он идет из одного места в другое, живет в монастыре. Приходит момент, если кто-то слышал о французской революции, народ делится на две части. И происходит так, что Жавер, вот этот вот представитель закона, он попадает в руки Жана. И он мог его спокойно убить, но он его не убил. Он его освободил. И он рисковал своей жизнью. Было сходство. Это было просто совпадение, что он попал в то место, где именно был Жан. И вместо того, чтобы он его убить, он его освободил. Но этот служитель закона сказал, что не думай, что ты меня сейчас отпустил, и что я сейчас больше не тебя прощу. Нет, я буду тебя продолжать гнать. А Жан говорит, что делай то, что тебе нужно делать. И это не для того, чтобы получить себе свободу дела. Ничего не прося взамен, он его освобождает. И вот этого служителя закона, это просто что-то происходит в нем. Знаешь, что в Библии написано? Что ты любишь своего врага. Этот человек, он просто ломается, он понимает, что он ошибался. Этот человек реально изменился, это невозможно. Все, что я делал, этому пропадает смысл. Он теряет смысл, потому что ему больше некого гнать. Он понимает, что он больше не будет его гнать, у него нет больше смысла жить. Он больше не будет гнать его. И второй смысл теряется, что он неправильно понимал, неправильно жил, он праведных людей гнал. И он сделал самоубийство, он упал, он спрыгнул с моста, он не мог пережить этого. Но Жан вырастил свою дочь. Она стала красивой, молодой женщиной. Она нашла свою вторую половинку. Но Жан не хочет ее отдавать. Он не хочет ее отдавать. Он любит свою дочь. Но он решает, как правильно. Он отдает ее.
И во время свадьбы Viņa meitas klātbūtnē un līgavaņa klātbūtnē. Во- Viņš mirst. он умирает, когда в присутствии ее жениха и ее дочери. Он уже пожил достаточно. Он мог бы еще бы пожить. Tētis ir miris. Доченька плачет, потому что отец умер. Viens izdarīja Два pašnāvību, человека, один сделал самоубийство, otrs nomira, другой Kad умер. nomira? Когда умер? kad viņi pazaudēja savu dievu. Когда они потеряли своего Savu Бога, своего идола. Žanam, viņš dzīvoja priekš savas meitas. Жан жил для Viņš своей atrada дочери. savu dzīves jēgu. Он нашел смысл Не своей Диeva, жизни не в bet Боге, tieši dzīvošanā но savai именно meitai. в том, Un что он kamēr viņa жил dzīve, для tik своей labi dzīvoja. дочери. Пока она была с ним, Atdeva то pie vīra un он nomira. был жив, но как только отдал ее мужу, он Žavērs умер. izdarīja Жавер pašnāvību, сделал самоубийство, kad viņš apzinājās, ka viss, когда ko он viņš dara, осознал, что все, что он делает, ir nepilnīgs un nestrādā. Viņš это dzīvoja несовершенно, kā? это не работает, и он живет Un для zuda чего? jēga arī. Нечего, нет для чего жить, и пропадает Viņa смысл. pretinieks Его Viņš vairs nevajā viņu. противник больше не гонит его. Šie cilvēki dzīvo tik ilgi, Эти люди живут так долго, kamēr tas, Пока kam viņi tic, то, во что они kamēr tas ir верят, dzīves. живо. Tajā brīdī, kad tas, kam viņi tic, vairs nav dzīves, viņi pārstāja dzīvot. И когда Draugs, это умирает, то ja они tavi перестают mērķi жить. nav Если твои цели, pakārtot друзья, pirmajam друг, Dievam baušļiem, не mīl Dievu un в cilvēku, соответствии с первыми двумя целями, люби своего Бога tad и tie своего ir kā ближнего, mazi elki то они tavā как dzīvē. маленькие идолы в твоей жизни. Un tā kā Dievs to tos atņems, И когда Бог их tu отнимет, mirsti. ты умрешь. Pirmkārt, В ja первую tev šie divi очередь, galvenie если у тебя mērķi эти nav tavā dzīvē, две главные цели Tu не в jau esi твоей miris. жизни, то ты уже умерший. tu neesi dzīvs. Ты не жив. Tavu mērķi nav dzīvi. Твои Tas, kam цели tu tici, не живые. То, во что ты tas ir веришь, nīcīgs un это izlaicīgs. убого, это Draugs, tavam sapnim, ничтожно, и tavai это vīzijai ir кратковременно. jābūt Твои tālāk par tavu цели, dzīvi. твоей мечте должно быть больше, чем твоя жизнь. Es gatavojos mirt Jā. 100 gadu vecumā Готовлюсь умереть в 100 лет. un mierīgi varētu to darīt pie kancels. И мог бы спокойно это сделать на сцене, за кафедрой. Runā šitā. Говори, говори так. Vēl netaisos. Еще пока не собираюсь умирать. Mana vīzija sniedzās līdz Мое manai видение līdz manam nāves простирается brīdim. до nebūtu моей piepildīts. смерти. Es nekad nevarēšu teikt, За es моей- visas izpildīju. Я никогда не смогу сказать, что я все сделал. Tie ir Dieva sapņi. Это Божьи Tā ir мечты, Dieva vīzija. это Божье Dzīves. видение, это живое. Nekad nebūs par maz glābti Никогда не cilvēki. будет мало спасать людей. Nekad nebūs par maz Никогда не будет glābti cilvēki. никогда не будет мало спасенных людей. Dzīvo Никогда. Dievam un cilvēkiem. Живи Un для pārējās Бога и lietās для людей. Все noteikti остальные jābūt вещи. mērķiem un vīzijai. Tas В mums остальных jāpakārto вещах pirmiem должно быть diviem. цели и видение, prioritāte. но первое как приоритет. Sabalansē savu dzīvi. Сбалансируй Sabalansē свою savu жизнь, kalpošanu. сбалансируй свое служение. Ja tavi mērķi nav saskaņā ar Dievu Если gribu, твои tu цели не aplaudīsi. соответствуют с Божьей волей, то ты Tagad klausies. Ādams un Ieva. обломаешься. Ādams un Посмотри, Ieva, Адам Ādams и Ева. Visi ir ļoti nopietni. Žavērs, Žāns. Все очень серьезно. Жавер, Жан, Казета. Казета вышла замуж и прожила прекрасную жизнь, потому что папа Pat позаботился. ne tā. Nevis pārāk bija iemīlējis. Не Bet так, vajadzēja kādu vēl mīlēt, vēl vairāk par cilvēku. но должен быть еще кто-то, кого нужно любить больше, чем людей. Это Бог. Ādams un Ieva. Адам и Ева. Jeb Змея sākums šūs или izskatā Сатана в paradīzes dārzā, змее, kārdina Ievu. в Tad, kad tu baudīsi no aizlietā augļa, tavs В райском acis atvērsies, саду, un tu būsi kā Dievs. Tu zinās, kas labs un ļauns, tu pati varēsi nosteikt, kas Искушает labs un ļauns, tu būsi Еву, kā Dievs. что Viņa bija kā Dievs, tu ты, zini, ko когда mācījies. примешь то, что я говорю, то ты будешь как Бог, тебе так откроются ад глаза. отверзись. Говорит, глаза откроются, ты будешь Знаешь, как Бог. И знаешь, что происходит?
Они были непослушны Богу, они наслаждались от... от недоступного, они действительно открылись глаза, и то, что они увидели, это не было то, что они ждали, и они обломались. Они думали, что они увидят Бога, но они увидели ужасное создание, которые были голые, убогие, ничтожные, и они стали из-за греха такими. Друг, не обманывайся. Ко мне это не относится. Мои цели четкие. Я могу остаться без этих первых двух или хотя бы без одной. Ты обломаешься. Откроешь глаза и увидишь себя голым и ничтожным. Ехал ли кто-то на велосипеде с генератором? Такая вот ставится устройство к колесу, и вот можно ехать. Кто ехал? Ездил. Она горит, пока ты педали крутишь. Если ты педали крутишь, то лампочка горит. Если нет, то не горит. И точно так же в нашей жизни. Пока я кручу педали, то я в Божьем свете. Когда я не кручу педали, то это тьма. Сразу. Важно каждодневная работа по пути к цели и видению. То, что нужно делать с усилиями. Итак, это будня, это крути педали. Крути педали, пока еще не вечер. Аллилуйя. Mateja 10:32. Матфея 10:32. Ikvienu, kas mani apliecinās cilvēku priekšā, то arī es apliecināšu savu Tēvu priekšā, kas ir debesīs. Итак, всякого, кто исповедует меня перед людьми, того исповедую я перед Отцом моим Небесным. А кто отречется от меня перед людьми, отрекусь я от того и пред Отцом моим Небесным. Матфея 10:32 это было. Что говорит Иисус? Исповедует перед кем? Перед людьми. А тот, который отречется от меня перед людьми, от того я отрекусь. Это означает, что ты не можешь верить в себе внутри. Перед людьми нужно твоей вере проявиться и твои дела. Перед людьми, если ты в таких обстоятельствах, где тебе говорят, что нужно отказаться от Христа, ты про себя думаешь, я перед людьми, я откажусь, а внутри нет. Иисус говорит, что тот, который отречется от меня перед людьми, от того и я отрекусь. И неважно, какие обстоятельства. Перед людьми. Нашей вере, нашим работам нужно реально показаться. Этим делам нужно быть реальным перед людьми. Мы не можем говорить, что мы верим в это. Да, мы согласны с этим. Но когда тебе удобно, ты изменяешь свой взгляд и внутри думаешь, ну да, правильно. Ну да, я верю, как правильно, но вот этот вот... Я неправильно, но я соглашусь с ним. Да. Ты про себя думаешь, Бог видит мое сердце. Да, Бог видит твое сердце. Он видит твои дела. Не каждый, кто говорит, Господь, Господь, войдет в Царство Небесное, но тот, который делает волю Отца Небесного, не только внутри верит, но который демонстрирует эту веру. Аллилуйя. Потому что вера — это глагол. Нужно показаться в делах, как себе нравится. Не проходит, что я в сердце буду верить, а перед людьми буду делать по-другому.
Savā darbavietā Bībeli nelasīšu, piemēram. В своем Lai рабочем viņi месте nezina, Библию kas ir читать не kristietis, буду. piemēram. Они, может, не знают, кто Vai такой kur citur христианин. savā skolā, savā kojā, Или es Bībeli nelasīšu, lai viņi nezina. Библию не буду читать там в своей Tas школе, чтобы aizliedz они не cilvēku знали. priekšā Kristu. Ты отрекся перед людьми от Христа. Lūk, kā ir. Вот как. Tu cilvēku priekšā esi pagāns. Ты перед Tās kā людьми viņi. язычник Bet draudzē такой, esi как они, а в церкви христианин. Tā neies cauri. Так не пройдет. Viņš saka, kas man aizliedz Вот cilvēku кто priekšā, to arī es отречется aizliedzu. передо мной, того я отрекусь. Un Jēzus saka, Иисус говорит šajā pašā в nodaļā, этом же самой 36. главе, pāns, в 36 tavi стихе, paša mājas ļaudis būs tavi ienaidnieki. Tev būs ienaidnieki. у тебя будут враги, что даже твои домашние стали врагами. Nedomājiet, kas man nācis mieru atnest uz zemes, bet zobenu. Не думайте, что я пришел мир принести, но Esmu меч. nācis savest naidā viņa tēvu un meitu ar viņas māti. Ибо un я vedek пришел par viņu разделить vīru человека māti. с отцом его и дочерью и матерью Tur pat ее в trīs, 35 4. стихе. Taču, kas savu tēvu vai māti vairāk mīl nekā 37. manas māsas, nav Кто vērts, любит Jēzus отца saka. или мать более, Лука нежели меня, и недостоин разрушение. меня. И кто любит Tu nevari сына, viņu priekšā būt недостоин. viens. Ты не можешь быть одним, Uz sirdī ticēt savādāk. а в сердце верить по-другому. Tev jābūt tādam, kas Тебе sirdī нужно cilvēku быть priekšā. такому, как в сердце перед Es людьми. Dievam, Я un es верю в dzīvošu tā. Бога, я буду жить так. Un ir vidējais pirksts, ap citu arī. И иногда нужно еще Un tas ir galējā. средний палец показать, но это уже в крайнем случае. Если уже не знаешь, что делать, Zemē autā un тогда падаешь на землю, тогда можешь в ауте показать. un parādi. И покажи. Lūdzu, nedariet tā. Пожалуйста, не делайте так. Izņemot īpaši gadījumus, ja Dievs pasaka. Только если Бог говорит Ja tev Dievs громким skaļā balsī голосом, pasaka, тебе tad Бог jāpadomā, говорит, vai tas ir Dievs. тогда нужно подумать, говорит ли это Бог. Halleluja! Аллилуйя. Gods saplausa kungam! Воздай Богу славу. 1. korintiešiem. 1 Коринфянам 16:8. Efezā Pāvils saka, es gribu palikt līdz vasaras svētkiem. Jo man В Ефесе же atvērušās я plašas пробуду durvis до sekmīgai Пятидесятницы, Bet arī говорит pretinieki Павел. daudz. Ибо для меня отверстие Kāpēc великая, Pāvils широкая grib дверь, palikt и Efezā? противников Viņš saka, много. Sekmīgai darbībai atvērušās durvis, bet arī pretinieki daudz. Ko tas nozīmē? Ja tu gribi dzīvot ideālu dzīvi, Это tev būs означает, что daudz если pretinieku. хочешь жить Если идеальной идеально жизнью, у тебя гриб будет дарит много полезные противников. следствия, Если будут ты противники, хочешь и делать человек правильные муль, вещи всегда. ежедневно, то будет много противников этому. Cilvēku mūļi ar atķirtiem zobiem, izvalbītām acīm un smirdošu elpu. Люди будут с открытыми челюстями, как Halleluja! звери будут такие, прям будут вонять. И часто в этом будет запах алкоголя и сигаретов, они будут Saka, man против. būs pretinieki. Скажи, у меня будут противники. Nu būs, un ja pretinieki nebūs, Если vari būt противников drošs. не Tu будет, neesi будь pareizā уверен, ceļā. что ты не на правильном пути. Vari būt droši, ja tev nav Будь уверен, если у тебя pretinieku. Ja нету tev viegli противников, dzīvot, если tu тебе neesi uz легко pareizā жить, ceļā. ты не на правильном Uz пути, platā. ты на широком пути. Ikdienā ir В jāizdara буднях elementārās lietas. нужно сделать Ceļā uz элементарные saviem вещи, mērķiem когда un мы идем к mērķīšiem. своим целям Lūk, tā ir и ideāla dzīve. маленьким целям. Это идеальная жизнь. Hozējas 4.11. Осия Hozējas 4.11. Netiklība vīns 4:11. paņem prātu. Kas tev Блуд, paņem вино и prātu? напитки завладели Netiklība сердцем un их. vīns. Итак, Citiem блуд vārdiem, и grēks, вино. un īpaši alkohols, Итак, narkomānija грех, особенно un netiklība. алкоголизм, наркомания и нечистота. Ja Блуд. pēkšņi draudzē kāds normāls kristietis Если pēkšņi в sāk церкви murgot kaut ko, начинает var что-то būt говорить droši. там, Vai nu sašauties христианин kaut ko что-то viņš, там vai не nu то, pārgulējis ar kaut ko. либо он Vai переспал pornieks с кем-то, visu либо nakti skatījies. порнографию Ja смотрел draudzē всю būtu ночь. normāls kristietis, Если bija нормальный viss kārtībā, христианин, viss было все super, в порядке, un было, pēkšņi и neprātīgs начал paliek. все Sāk такое, murgot. начал Varbūt говорить pārliecinās, что-то. netiklības grēks, Будь vai уверен, kāds что grēks. блуд или что-то другое. Baigi vienkārši viss ir, jo Очень tieši te просто. rakstīts, ka netiklība То, что un здесь vīns написано, что paņem блуд и prātu. вино завладели сердцем их. Paliec nesakarīgs. Cilvēks nesakarīgs paliek. Sāk murgot. Человек начал ерунду говорить. Это не хорошо, это не хорошо, любви нету. Tātad
Итак, ikdienas mums ir jācīnās. каждый день нам нужно бороться, чтобы свои глаза, свои уши охранять, чтобы мы смотрели, что мы смотрим, с чем мы встречаемся, с кем мы встречаемся, что мы говорим, что мы принимаем, чтобы мы шли за тем, чтобы жить святой жизнью. Хорошая проповедь, основательная. Zvana man, žēlo grēkus kādā manējām. Звонит мне Kas tu būtu par grēkiem? и начинает Bet tā kā es viņu jau pazīstu labi jau, es jau zināju, būs kaut kāds nieks. и говорит, что за грехи. И так как хорошо знаю, говорит, о, ужас, ужас. Man to jāatzīst, tas mācītājs. Я согрешил, мне нужно признаться. Ну что там? Eksāmenā bija jāizlas tā grāmata visi. На экзамен нужно было книгу прочитать. Я всю не прочитал. Draugs, tas ir grēks. Друг, это Tas грех. ir grēks. Это грех. Bet priekš tiem, kas ir sekli, Но к тем, priekš tiem tas nav nekas. которые мелочные, Priekš sekliem kristiešiem tas nav nekas. Bet priekš pieaugušiem. мелко принимают, то Viņam для них это ничего. atbildības līmenis. Это все уровень ответственности. Jā, lasīšu. Сказал, Nelasīšu. да, буду Tas jā, читать, nav jā. а не буду Nē, читать. nav Твое nē. да, Tas jau да, nopietni. это не да, а нет, нет, это Tāpēc серьезно. labāk jau cīnīties ar Поэтому tādām лучше mazām бороться lietām, с маленькими nekā par lielām вещичками, problēmām. чем с большими Amen. проблемами, как на Mēs войне. savā draudzē И мы cīnāmies в ar своей mazām церкви problēmām. боремся с маленькими Kontrol, проблемами. kontrol, draugs. Контроль, Tāpēc jau ir tie контроль. visi no cilvēku Вот puses. поэтому Labāk ir cīnīties ar mazākām из, lietām, nevis pēc tam ar поэтому от lielām, людей есть такие kuras vairs проблемы, nav что лучше бороться с īsti маленькими, labjāks nemaz. чем с большими, которые Dievs ir labs. Бог благ, Halleluja! которые потом уже Aplausos невозможно устранить. Un beidzamais - sabats. И последняя Jeb суббота. atpūtas brīži, Или моменты, когда ты kad отдыхаешь. vari baudīt no sasniegtā. Что ты можешь наслаждаться от того, что ты достиг, от результатов. Mateja 25. Матфея 25, 16. pāns līdz 16 30. стих. Tur ir līdzība par talantiem. Ka kāds cilvēks aizceļoja un saviem kalpiem uzsēja vienam 5 talantus. 25 глава, 16 стих и дальше. Там притча о талантах, который Šis saimnieks, tas ir Dievs. хозяин Kalps дал un mēs. таланты своим рабочим, некоторым больше, некоторым меньше. И когда Tas, kurš это, bija в этой 5 talantus saņēmis, притче bija nopelnījis vēl 10. хозяин это Бог, и Tas, kurš divus, bija vēl divus nopelnījis. те, которым дал он 5, он еще 5 получил, те, которые 2, он приобрел еще 2, а тот, который 1, он его закопал в землю и скрыл, и ничего не приобрел. И тот сказал ему: ах ты, негодный слуга, почему ты Un viņš teica, iemetiet to kalpu galējā tumsībā. Tad viņš nogāja ielē. Почему ты не приобрел? Я Bet сказала, šiem diviem kalpiem viņš teica, киньте nāciet его manā sabatā. в Nāciet manā priekā. огонь. А те, Jo которые jūs получили, он bijāt сказал, вы uzticami были par верны mazumu. над Tagad меньшим, и es jūs теперь я вас došu поставлю lielumu. над большим, и войдите в мою субботу, войдите в мою радость. Viņi iegāja debesīs. Они вошли в Un te ir небеса. vārds. И 16. здесь pantā. в 16 Tas, kas стихе bija слово. dabūjis 5 talantus, Тот, который darbojās получил ar 5 tiem, талантов, un sapelnīja vēl употребил 5. их Saki, в дело. darbojās. Скажи, употребил их. Viņš darbojās ar Он tiem. их употребил. Tev Dievs ir devis Бог savus тебе дал resursus, свои savas ресурсы, zināšanas, свои знания, savus iespējas. свои Darbojies возможности. ar tiem, Работай, употребляй Darbojies их, ikdienas ar употребляй tiem. их ежедневно, lai vairotos, чтобы размножаться, lai iet Dieva gribā, чтобы идти в Божью волю, чтобы идти к этим целям. Ежедневная работа. Вот идеальная жизнь. Вот как ты любишь вот эту работу, ты любишь вот эту, вот, возлюби вот эту вот работу, возлюби вот эти действия и забудь о легкой жизни. Но во время субботы просто в это время отдыхай и ничего не делай, и ни о чем не думай. И потом опять всеми силами действуй, а потом опять отдыхай, а потом опять действуй.
Я больше всего использую лето для отдыха. Сейчас у меня новые силы, я могу работать, и все могут это чувствовать. И ты еще не знаешь, что у меня в голове там. Скоро у нас будет каждую субботу молитва. Иисус мне говорит, действуй, действуй, действуй. Без молитвы ничего здесь не произойдет. Никакие люди не будут спасены, никакие цели не будут исполнены без молитвы. Когда много молитвенников вместе, и вместе молятся, то это сила. Аллилуйя. Я люблю Иисуса. Es mīlu Jēzu, es mīlu Jēzu, es mīlu Jēzu, Halleluja, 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 Halleluja. Gods slava Jēzum, gods slava Jēzum, gods slava Jēzum, gods slava Jēzum. Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja! Gods slava Jēzum! Halleluja! Halleluja! Darbojies, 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 darbojies Tev lietās. Действуй в Божьих, в делах Отца. Noslēgumā. В заключение. Reiz. Один раз маленький Иисус, 12 лет, вместе с родителями отправился, или по-другому, родители вместе с Иисусом отправились в Иерусалим, чтобы принести жертву и так далее. И когда они шли обратно, он где-то потерялся. И они шли, и через 2 дня они пришли в себя. Ой, где Иисус? Посмотрел, у бабушки нету, нигде нету. И знают, что плохо смотрели. Факт. Подпустили. И они отправились обратно. И через 3 дня Иисуса нашли. Иисус сидит в храме, там эти фарисеи, книжники, и он там вопросы отвечает очень умные. Он учится от них. И родители говорят, почему ты это делал? Он говорит, ну что, вы не знали, что мне нужно действовать в своих делах Отца? Нужно действовать в делах Отца. Не знала ли ты, мама? Ты не хочешь пойти на служение, что мне нужно действовать в делах Отца? Папа, почему я не могу пойти на служение домашнего? Ты не знаешь, что мне нужно действовать в делах Отца? Тебе нужно действовать в делах Отца. Иисус действовал в делах Отца. Мы похожи на Него. Мы становимся на Него похожи. Мы действуем в Его делах ежедневно, ежедневно, скажем. Я родился. Послушай, от кого родился Иисус? У тебя был вопрос сначала. Когда было о пожертвовании слова. От Святого Духа. Он родился без Небесного Отца. Он плод Святого Духа. Иисус родился от кого? От Бога. Ты принял жертву Христа и родился от кого? Кто живет в тебе? Христос. Ты родился от Бога точно так же, как Иисус родился от Бога. И ты родился от Бога. Почему? Вопрос, ответ, чтобы действовать в делах Отца. И каждый день, каждый день, каждый день. Каждый момент, чтобы действовать в делах Отца.
Tātad, Итак, pirmais. первое. Personīgas attiecības ar Dievu. Личные отношения с Ja Богом. tu gribi ideālu dzīvi, tev ir Если ты хочешь vajadzīgas идеальную personīgas жизнь, attiecības ar Dievu. тебе нужны личные отношения с Богом. Тебе нужно каждый день личностный рост. Pašizlīdzošanās, ir pašizaugsme, nepārtraukta. Trešais ir vajadzīgs mērķi, Третье, vīzija, что тебе mērķi, нужны stratēģija, цели, plānošana. видение, стратегия и планирование, в первую очередь Божьи вещи, в отношении с Богом и спасение людей. Потом все остальные приоритеты, тебе нужно планирование и видение. Потом самое важное, это каждый работа в буднях, даже тогда, когда все против тебя пошли, нужно все равно общая работа и общее видение. Мы это достигнем. И иногда нам надоедают эти противники. И потом мы все равно действуем, и они становятся милыми. Мы любим также друг друга, друзья. Любовь появляется так вот, находясь вместе с этим противником, находясь вместе, и остаются только вместе те, у кого общие цели и видения. Как важно вот это видение. Мне нужно действовать в делах своего Отца. Ты войдешь на небеса, ты войдешь, когда Отец скажет, приди в мою радость, будем радоваться вместе с тем, что мы делали здесь на небесах. И не забывай также здесь отдыхать на земле и наслаждаться от плодов. Ой, я что-то получил, я могу отдохнуть, только слишком много не пей. Потому что вино потомляет разум. Я шучу, вообще выкинь это, нельзя вообще пить. Ничего, чем ромашковый чай, сильнее пить нельзя. Halleluja. Vai kāds pazīst Viljamu Būtu? Kāds pazīst Viljamu? Кто-то знает Вильяма Буту. Dzirdēts ir. Pestīšanas armijas tēvs ir Отец iesācis šīs kustības. вот этого движения, армия спасения. No 1829. gada līdz 12. gadam. Neilgi pirms nāves. Viņš rakstīja saviem kalpotājiem Он написал своим служителям телеграммы, kurš bija arvien īsāks un письма, которые были все короче. И в последних было только одно слово. Другие. Citi. Другие. Iedomājies, mācītājs. Atsūta telegrammu. Представь себе, пастор тебе присылает такое письмо. Другие. И умирает. Līdz pēdējiem elpfulsienam. До последнего вздоха он говорил о людях, что их, думал о людях, что их нужно спасать. Он генерал или начальник вот этой вот армии спасения, Божий генерал, один из апостолов, генералов. Сейчас это движение во всем мире. Первоисточник армии спасения в Лондоне. В 1800 году они Евангелие проповедовали в районах, где очень был низкий социальный уровень, бедность сильная. И они проповедовали Евангелие и помогали этим людям. Они помогали им распространять Евангелие. И это движение выросло во всем мире. Вот. Это движение в тот момент, когда он умер, было 21 тысяча участников в 58 странах. И 2 года после того, как он умер, корабль с названием Ирия Императриса из Ханаана в Лондон пошел в путь. И на этом корабле были молодежь из армии спасения.
130 Un молодых. šī īrijas imperatrice И вот этот вот, sadūrās ar ogļu kuģi. он Un ir столкнулся Titaniks grima у- 3,5 stundas. с Šīs kuģis кораблем nogrima угля. 14 minūtēs. За 14 минут этот корабль Un tur bija 130 pestīšanas armijas был jaunieši, kas потоплен, devās uz konferenci. а другой за 3 часа. И там они Он отправлялись летел на на конференцию, Титанике. это молодежь. И Главное, похоже, что как в снайперы Титанике, двигались. всем не хватило Es спасительных nezinu, kā kaut ko tādu var izdarīt. жилетов. Laikam var. Я не знаю, как такое могло быть, но, Я наверное, могло быть, Viņi если nolūka savu нужно было. glābšanas vestes. Они сняли отдали свои тебе. жилеты и отдали другим. Es ceru, ka tie cilvēki, kas Я saņem šo надеюсь, что те glābšanas люди, которые получили весть о Спей спасении, новое, это они смогли оценить отдал их свою жертву жизнь и Христу. отдали свою жизнь Христу. Šie cilvēki, šie jaunieši, Эти люди, Viņi ir эти glābti. молодежи, они спасены, они на šajā небесах. brīdī И viņi в тот uzskatīja, момент они считали, lūk, tie cilvēki, kas slīgs, Те viņi nonāk люди, tiešā ceļā pazušanā ellē. которые попадут досим в ад, верим, мы и царям, им как дадим думаю, надежду и надеюсь, что они отдали это свой оценят, свет, и они говоря. отдали свои жилеты, и они умерли. Lūk, vīzija. Вот видение. Ikdienas darbi Ежедневная работа, ежедневная priekš citiem. для других. Citiem. Для других. Jā, ir manas vajadzības, jā, ir Да, ģimenes мои vajadzības, нужды, tā tālāk. да, нужды семьи и так далее. Bet viss ir pakārtos pirmiem Но diviem все paušiem. Mīli на Dievu un первых savu двух tuvāko, заповедях kā основано. sevi Люби pašu. Бога и Tu своего esi ближнего. glābts, Как себя glābts. самого. Ты спасен citus. для того, чтобы спасать других. Аминь. Amen. Halleluja. Mēs slavējam Tevi, debes Tēvs. Мы славим Тебя, Отец Небесный. Mēs slavējam Tevi, dzīvais Мы Dievs. славим Тебя, живой Tu esi Бог. augstāks par visiem. Ты выше всех. Tu esi augstāks par visiem. Ты выше всех. Nav neviena kāds Tu, kungs. Нету никого, как Ты, Господь. Mēs gribam savu dzīvi vēl Мы хотим Tev, свою жизнь посвятить Un tiem Тебе cilvēkiem. и тем людям, kurus Tu esi līdz mūsu dzīvē. которых Ты поставил в Просто нашей здесь жизни, mūsu которые ceļā. Ты поставил на наш путь. Tēvs, un palīdz mums katram, Отец, es lūdzu помоги par нам katru vienu каждому. Я tautas прошу Тебя за каждого члена церкви, dalību, ka mēs katrs чтобы мы каждый ежедневно искали Твоего лица и Твоей близости, ka mēs ikdienā чтобы ēdam мы no Tevis, каждый no Tavas день maize ели garīgās. от Тебя, Твоего духовного Ka хлеба, mēs ikdienā lasām Tavu чтобы мы vārdu, читали Твое piepildamies ar Слово Tavu и svēto garu. наполнялись Твоим Духом Ka mēs Святым, neizlaižam savus чтобы grupiņas un мы neizlaižam savus не dievkalpojumus. пропускали свои домашние группы и служения. О, Святой Дух, чтобы у нас у каждого были близкие отношения с Тобою. Я прошу Тебя, Господь, и я славлю, что так и происходит, и произойдет так, как я молюсь, Ka mēs katrs что мы каждый augam, росли бы, izglītojamies. самообразовывались и работали так, чтобы мы могли расти во всех жизненных сферах. Я прошу Тебя, чтобы у каждого было видение, в первую очередь, любить Тебя и людей. Видение. Чтобы мы не ждали сверхъестественного образа, голоса с небесного, чтобы мы приняли это видение служить Тебе и служить людям, так как в этой церкви принято, так как Ты нам открыл это, через Твое руководство, через 12. Мы видим толпы людей, мы видим Латвию, очищенную Твоей кровью, белее, чем снег. Мы видим, как во всех сердцах, которые верят в Тебя, которые служат Тебе, что все вместе в арене собирались на общей молитве, где приходит Твоя слава и честь, чтобы дьявол был уничтожен с латвийской земли, чтобы сюда пришло Твое царство и Твоя слава. Бог, благослови Латвию. Мы верим, что Ты благословишь Латвию. Верим, чтобы мы могли идти и поднимать Твое царство, чтобы мы могли служить Латвии. Пусть каждого будет это видение, спасенная Латвия. Через Латвию дальше Европа и до конца мира. Слава Тебе, Господь.
Я вижу, как люди приходят к Тебе. Я вижу, как мы идем к людям. Я вижу, как мы идем к людям, к другим. И мы платим каждый день цену. Мы молимся, мы боремся, мы боремся и побеждаем в этой борьбе. И мы их освобождаем от этих цепей, в которых они связаны. Твоей силой, Господь, Твоим мечом духовным мы идем. И мы этого сильного, и мы входим в Его дом, и мы обкрадываем Его дом. Я вижу, как свою церковь, как мы растем, мы идем. Мы распространяемся, и нам становится мало этого места, и мы в большом можем идти в зале. Ты автор всего. Ты автор всего, что мы видим и не видим. Слава Тебе, Иисус. Тебе принадлежит вся слава и вся честь. Я прошу Тебя, чтобы у каждого была каждодневная работа, было понимание, у каждого были цели. Я благодарен Тебе за результат и за плоды, которым будем наслаждаться. Когда Ты скажешь: приди, моя дочь, приди, мой сын, Ты верный раб, который был верный над малым, приди, я Тебя поставлю над большим, приди в дом моего Отца, приди в мою славу. Спасибо Тебе, Иисус, что Ты принял нас. Помоги каждому наслаждаться своими плодами, также физическими, духовными, наслаждаться. Спасибо Тебе, Господь, что Ты заботишься о нас. Ты благословляешь нас. Аллилуйя. Как бы нам не было хорошо, есть еще и другие. Аллилуйя. Идеальная жизнь, идеальная церковь, идеальная Юлиана, идеальная Инга и Арвис. Мы идеальны во Христе через Его кровь. И у нас идеальная жизнь. И мы проживем идеальную, полноценную жизнь.